Така कस्तो दिन हो प्राय? नयाँ वर्ष हो त? औष्टको पनि प्राय। निन्ह्रेशन नयाँ वर्ष। त, मलाई पनि Викторина очень интересна, очень занимательна. А вот оно проверили не только как он знает наши учащиеся на новогодних родителях, но и как наши взрослые родители, как наши учителя, классные по родителям. Давайте, пожалуйста. Какие здесь праздники отмечают по два раза по старому и по новому стилю? что мы с вами понимаем, а когда она появилась, эрудиты, давайте вспоминать песенка «Весу, в лесу родилась елочка Так, знает что-то? Так, давай, Игорь, когда? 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 <связь> и, <связь> когда? <связь> когда? <связь> хорошо, дальше. Как называется карина, ну давай, у нас да, и так, говорить мы будем о земле Я приглашаю ученика пятого класса, рыбалку Никиту, прочесть стихотворение Ключина. вам зимой, оболдован вверх, И под снежной бахромой, и под движной зимой, Чудная жизнь И стоит он полдома умер вверх, и неживой, круглом волшебный колдор, Вездо путан, без око, легкой цепью пуховой. Тот же белый длинещет на него целую лучший колдов. В нем ничто не затрепеще. Он весь вспыхнет и заблещет Ослепительной красотой. Уважаемые гости, участники нашей программы очень эрогированные люди. Я предлагаю провести интеллектуальный конкурс «Отгадай загадку». А проведет его наша долгожданная гостья. Вот и сейчас мы с вами встречаем долгожданную гостью. Yeah! <laughs>

Видишь, как мы меня отключается тихо. Я на любой большинстве на Франции, в Париже. закрой глаза. Давайте попросим нашу гостью завершить путешествие. Закройте глаза, все закрыли. А Димушка, димай нам это Дима. Димушка, там. очень красиво.

Спортивная согласна. Я говорю, что 21 -го века. О, должен 21 века. встречи встрече принято дарить подарки. А для этого я приглашаю, а где наша выпускница? Значит, Значит, 10 апланс – это девочка, которая на случай будет стихи, которая принимает участие в разных в разных конкурсах. Это Ксюша наша. Значит, и давайте мы с вами от нашего кафе, так, Ксюша, подарим нашим участникам вот эти подарки, чтобы вы вспоминали. Тут вот не только подарки, тут для всех подарки. И от от Донецкого клуба «Шахтер», украинский клуб, который играет в футбол. Поклопали, пожалуйста.